виноградную косточку в теплую землю зарою, и лозу поцелую, спелые грозди сору, и друзей созову, на любовь свое сердце настрою. А иначе зачем на земле этой вечной живу? Собирайтесь-ка, гости мои, на мое угощение. Говорите мне прямо в лицо, кем пред вами слыву. Царь небесный пошлет мне прощение за прегрешение. Иначе зачем на земле этой вечно живу? В темно-красном своем будет петь для меня моя дама.